Идрис Абадиев – оппозиционер и общественный деятель, активный участник митинга против соглашения об изменении границ между Ингушетией и Чечней. Фигура довольно известная и неоднозначная. Казалось, Идрис отстаивает права ингушского народа, но уже во время протестов и сразу после них Абадиев и некоторые люди из его окружения вели подрывную деятельность против ингушей, устраивали провокации и настраивали людей против лидеров ингушского протеста. А что Барахчий музей? Это واحد Йоусарю? Не знаю, я с ним несколько часов общался, мне он показался нормальным человеком. Давай не будем обсуждать человека за спиной. Я не за спиной, я открыто ему говорю, ему всему роду говорю. Позже, когда в Ингушетии начались аресты участников митинга, Идрис Абадиев во всеуслышание выступил с требованием освободить арестованных. Но через несколько дней после этого Абадиев дал показания против активистов, тем самым фактически став свидетелем обвинения и ингушским Иудой. Представляем вашему вниманию фрагмент протокола свидетельских показаний, который дал Идрис Абадиев. В них он обвиняет членов Ингушского комитета национального единства в том, что они провоцировали молодежь на неправомерные действия. Лидерам протеста не было дела до земельного вопроса, а единственной их целью была жажда власти. Речь об активистах протеста также поддерживал Ужахов М., которому даже я сказал, что если он от них всех не откажется, то доверия моего ему не будет. В итоге он так от этого ИКНЕ и не отказался. При этом, насколько я знаю, в ИКНЕ входят Чемурзиев Барак, Погоров Ахмед, Барахоев Ахмед, Мальсагов Муса, Муцольгов Магомед, Хаутиев Багаудин, Нальгиев Исмаил, Саутиева Зарифа, Матиева Анжела, Изабелла Евлоева. При этом сами по себе все они никто. Их бы никто не поддержал без Ужахова М. и Совета тейпов ингушского народа. Я до сих пор не могу понять, почему Ужахов М. им всем поверил. Все они вели себя на митинге неправильно, практически не интересовались мнением народа и говорили, что раз они выражают мнение народа, то все должны им чуть ли не подчиняться. Все перечисленные мной люди стали популярны среди ингушского народа во время длительных митингов октября 2018 года, просто потому что вслух кричали о проблемах народа. Но я не поддерживал их, так как уже тогда понял, просто они объединились и рвутся к власти, осуждая действующую власть. Сам я к власти не рвусь, я просто помогаю своему народу в реализации его прав и интересов. Поэтому мне не нравилось их стремление к власти и как они показывали народу, что надо требовать своих прав. При этом делали это очень агрессивно и слишком активно. Так нельзя. Нельзя будоражить людей и побуждать их на действия, которые могут перерасти в противоправное. Именно этим вот эти люди, которых я перечислил, и занимались. Они зажигали народ, говорили о наболевших вопросах, исторических проблемах народа. Эти проблемы есть, и мне тоже многое не нравится в сложившейся ситуации в Ингушетии. Но добиваться своих целей нужно законными способами, и сразу ничего не получается. Это длительные процессы. А они, как я понимаю, хотели по-быстрому выгнать действующего главу Республики Ингушетия и занять его место, поделив власть между собой. Выступление народа в защиту своих прав Абадиев называет борьбой за власть. Каков мастер переобувания? Также хочу сказать о митинге, который прошел 26 марта 2019 года. Этот митинг организовал Чемурзиев Б. через свое общественное движение «Опора Ингушетии».
Его поддержали все перечисленные мной члены ИКНЕ. Также этот митинг поддержал и Совет типов ингушского народа во главе с Ужаховым М. Я к организации этого митинга никакого отношения не имею. Не знаю, кто, как и каким образом его финансировал и организовывал. Я был вообще против этого митинга, поскольку я знал, что в результате этого митинга получится только недоверие федеральной власти к ингушскому народу. И в результате такого митинга действующего главу Республики Ингушетия никто не поменяет, а он еще дольше останется, потому что его увольнение с должности, наоборот, могло бы вызвать массу протестов в других республиках и подобных требований. Мне это понятно. Я адекватный человек, но вот всем этим членам ИКНЕ или оргкомитета, как они себя называют, жажда власти затмила разум. Когда после протестной акции 26 марта 2019 года лидеры протеста оказались за решеткой, Абадиев дает показания, что он всегда был против митинга, но на видео, размещенном на канале Народного совета, за неделю до этого он призывает всех прийти на него. ميتنج حيث الجينية بيت عشر زيات دخلنا ومياه واحد ونف عادوا بهور ولي ميسنر ولي ركب ولي اسقشنا مسد ولي كلها واحد كلها مش ولي مش واحد وسقي بارخنا أروى ويشقع عشان يتغل غلط يقبلوا وسقى ميتنج أروى يستغل. Лицемерие этого человека просто не знает границ. Я подозвал Хаутиева Б. и сказал ему, чтобы нам дали слово на митинге. Он сказал, что слово дают в порядке очереди и по записи. Я сказал ему, чтобы он записал нас, и мы пошли, присели на стуле немного дальше от сцены. Мне стало понятно, что нам уже не хотят давать слово, потому что люди могли нас послушать, и тогда эти активисты ИКНЕ и те, кто их поддерживали, типа Ужахова М., потеряли бы инициативу. Когда митинг начался, то мне вообще стало все понятно. Но нам слова не давали, и мы просто сидели на стульях и слушали. В итоге понял, почему нас не пускали к микрофону. Я бы сразу сказал в микрофон, что не надо стоять до конца, так как митинг согласован только до 18 часов 26 марта 2019 года, после чего всем надо расходиться. Я бы не позволил вводить людей в заблуждение и обманывать их, чем и занимались все эти представители ИКНЕ, которых я уже перечислил. На основе показаний Идриса Абадиева следствие будет строить обвинения. Они будут взяты за основу в суде, ибо нет никаких других доказательств виновности арестованных. Каждый ингуш, побывавший на митинге, знает, что наш протест был мирным и законным, направленным на отстаивание наших прав и интересов, защиты нашей истории. Нет ни видео, доказывающего виновность активистов, ни призывов к экстремизму, которые следствие упорно пытается пришить арестованным, ни других доказательств. Есть только показания Абадиева и еще нескольких человек, имена которых мы также раскроем в будущем. Фактически, Идрис Абадиев стал инструментом, который позволит вынести активистам обвинительные приговоры, а это сроки до 10 лет лишения свободы. Это предательство не только лидеров протеста, но и всего ингушского народа, ибо члены Ингушского комитета национального единства отстаивали и боролись за права ингушей. Что стало мотивацией для такого грязного хода со стороны Абадиева? Зависть, честолюбие или подпольная работа на органы? Идрис знает сам.